В поте лица будешь хлеб свой вкушать. Пот соленой щеки на краюшку скатился. Хлеб, крупа и блины, и, конечно, лапша. Пот, конечно же, труд, иногда не по силам. Но слова, изреченные Богом в раю, подстегнули Адама и женушку Еву. Стали строить, пахать, и одежду сошьют, и запасы зерна от засева к засеву. Кто своими руками трудиться не хочет, тот артист, тот певец, дирижер из вертлявых. Пусть раскроет Писание, протрет свои очи, и, потея в труде, позабудет халяву. Кто трудиться руками не хочет, не ешь. Как деревья питаться корнями не будешь. У лентяев в постели появится плешь, увещания не примут сонливые уши. Только пот при труде красоту придает, он сигналит о райском наказе владыки. Кто не трудится, сущий вполне идиот, паразит и вписался, при укоре не пикнет. Труд в саду, в винограднике Божьем почетен, по динарию каждый трудяга получит. Много надобно пота, молиться по четкам, умереть за Христа, если выпадет случай. Благовестие надобно мир нести, на апостольский труд подвязаясь усердно. Возводить через пропасть калекам мосты, и в царей превратятся несчастные смерды. Пот на землю роняя, пунктиром укажет путь к высотам небесным, идя к горизонту. Только пусть Дух Святой благодатно помажет, в этом труд и священству подумать резонно. Пропотелые рубахи в награду заплаты, неумело чиню по утрам сапоги. Мы, посланники Божьи, трудились за плату, ночь в безделье застанет, не видно низги. 17 августа 2010 года.